Здравствуйте, с вами Владимир. Сегодня рассмотрим два способа перекрытия каминной топки. Или арочной перемычкой, или уголком. Какой из способов лучше? Прежде чем продолжить, рассмотрим, как мы клали каминную топку в данном случае. Каминная топка, выложенная из шамотного кирпича, не перевязана с облицовочным. Это правильно, потому что и температурное расширение другое у шамотного кирпича. Ну и с точки зрения дизайна можно подумать, что это хорошо. Теперь кладем арку. Замковый камень из двух деталей ставлю, потому что не всегда получается с одной детали. И начинаем класть арку из шамотного кирпича. И замковый камень или просто замок. Топку перекрыли. Топка, как видим, получилась вообще независимо от облицовочной стороны. То есть полностью нигде никакой перевязки, топлевик полностью отделен. Продолжаем класть. Все, камин готов вместе с зубом, с арками. Сразу скажу, почему я сделал арки одну над другой, почему одна выше другой. Потому что обратите внимание на что. Вот эта вот ступенька, что получается в арках. То есть первое, потому что если мы сделаем на одном уровне их, на одном уровне арки, то тогда может негативно сказаться на тягу. А так дым будет уходить поэтапно вверх. В чем плюс, в чем минус такого способа перекрытия? Во-первых, топлевик у нас полностью отдельно сложен, то есть он нигде не соприкасается с наружными стенами камина с облицовочными, то есть он выложен отдельно, нигде он не перевязан. Но минус какой может быть? От температуры может здесь, в этом месте, немножко отойти шов. Но он не критично отойдет, там возможно на миллиметр, даже меньше миллиметра. Это просто пальцем можно глиной замазать, и ничего страшного. Дальше что? Если он не очень хорошо сделан, опять же, то вот труба будет опираться здесь, масса трубы большая. Может небольшая просадка быть, тоже не критичная, совершенно там, она даже не просядет, а с волосинку может быть шовчик такой образоваться. Это тоже не страшно, пальцем замазать можно. Но если сделано нормально, никуда она не денется. Если сравнивать со способом перекрытия уголками, этот способ, конечно, лучше, но для этого нужен опыт. Если сравнивать с этим способом, который, где перекрыта топка уголками у нас, именно перемычка над топкой, то, конечно, можно сказать, что да, уголки нагреваются, ни в коем случае, где соприкасается огонь с металлом, металл класть нельзя, где огонь. Но в данном случае что? Идет подсос воздуха большой. То есть вот этот уголок, он сильно греться не будет. Здесь вполне можно держать руку при топящемся камине. Очень большой поток воздуха идет. Второй уголок, которым накрыто здесь, он, как видите, полка идет в кладку. То есть с огнем соприкасаться будет только эта часть, то есть он критично не будет греться. Мой опыт говорит, что я пользовался и таким способом, и таким. То есть ничего не происходит с камином. То есть очень надежно это все получается. Дальше вот эта перевязка, да, нельзя ни в коем случае, как говорят, перевязывать этот облицовочный кирпич вместе с шамотным. Но в данном случае, почему я так сделал? Потому что получается как целостность массива. Он целый, и, как показывает опыт и практика, такие камины эксплуатировались десятки лет, и вот это вот расхождения никакого нету совершенно. Ну, то есть вот этот камин, правильно, я согласен, способ арочного перекрытия, он, конечно, более технологичен для каминов, где соприкосновение огня, но этот способ проще. Вот такой камин для начинающего сложить будет гораздо проще. По надежности он не будет уступать камину с арочной перемычкой.
А если говорить о печах, то в печах я никогда не перекрываю металлом топку. И говорю, что категорически нельзя, потому что в печах совершенно другие температурные режимы, и естественно металл растолкает печь и прогнется и поведет его. Подписывайтесь на канал, пишите свои замечания. Всем пока!